Жили-были котик-братик и петушок. Котик-братик ходил на охоту, а петушок сидел дома и глядел в окошечко. Лиса его и приметила. Пошел котик-братик на охоту, а петушку приказал: «Ты, петушок, сиди дома и в окошко не выглядывай, а то придет лиса, да утащит тебя в темные леса, да за высокие горы». Ушел котик-братик, а лиса тут как тут. Подходит к окну и поет: «Петя, Петя, петушок, золотой гребешок, масляная головка, шелковая бородка, выгляни в окошко, дам тебе горошка». Выглянул петушок, а лиса цап-царап и потащила его. Несет лиса петушка, а он кричит: «Котик-братик, спаси! Несет меня лиса за темные леса да за крутые горы!» Котик-братик недалеко был, побежал за лисою, отнял у нее петушка, принес домой и приказал: «Не выглядывай, а то придет лиса, унесет тебя в темные леса, за высокие горы, и косточки твои обгложет». Ушел котик-братик на охоту, а лиса уже тут как тут, прибежала и запела: «Петя, Петя, петушок, золотой гребешок, масляная головка, шелковая бородка, выгляни в окошко, дам тебе горошка». «Поклевал бы горошку», думает петушок. «Да боюсь, опять обманет лиса». Лиса поближе подошла, горошку в хату бросила и из горошка тропинку от хатки провела. Стал петушок клевать горошек по горошку, горошек по горошку, да и ушел из хатки на дорожку. Лиса его цап-царап и побежала, а петушок кричит: «Помоги, котик-братик! Несет меня лиса в темные леса да за крутые горы!» Далеко котик-братик был, а все же услыхал. Догнал лису, отбил петушка и сказал: «Сиди, петушок, не выглядывай в окошко, а то лиса придет, унесет тебя в темные леса, за высокие горы, и косточек от тебя не останется, а я на этот раз далеко пойду, выручить тебя некому будет». Только ушел котик-братик, а лиса уже под окном стоит и поет: «Петя, Петя, петушок, золотой гребешок, масляная головка, шелковая бородка, выгляни в окошко, дам тебе горошку». «Нет», думает петушок, «теперь ни за что не выгляну, опять обманет лиса». Только решил так, а тут мимо хатки поехали сани-самокатки. Сами катятся, глядеть хочется. Не утерпел петушок, выглянул в окошко. Только глянул, а лиса его цап-царап. Закричал петушок: «Котик-братик, несет меня лиса! Котик-братик вернулся в хатку, смотрит, нет петушка. Побежал в темные леса, за крутые горы. Повстречал зайчика-побегайчика. «Зайка-побегайка, а не видел ли ты лису с петушком?» «Как не видел, из-за кустика глянул, а лиса с петушком вон по той тропинке бежит». Побежал котик-братик по тропинке. Навстречу ему серый волк. «Волк-волчок, а не видел ли ты лису с петушком?» «Видеть не видел, а чуть-чуял, на ту полянку побежала». Побежал котик-братик на полянку, а там петушок. Взял котик-братик петушка, унес домой.
то-то было радости. Видеоролик снят по мотивам сказки «Кот, петух и лиса» известной воронежской сказительницы Анны Николаевны Корольковой.